В Владимир, 93-я механизированная бригада, 2-й батальон, 6-я рота, младший сержант. А на войну пошел уже после Лавайского котла, когда посмотрел, что наших, наших пацанов нельзя так безнаказанно в нашей стране было. Я там сначала в Одесском госпитале был, потом здесь в Киеве меня вот это немцы захомутали, что вот типа я все сделаем, все нормально, но я даже думал все-таки как-никак. Германии предложили ампутацию, отрезать воли. воли. Ну, вот, вот так вот отрезать, чтобы ну, сделать протез. И все. Я сказал, нет. Они тоже что-то там думали, думали делать, думали, думали, в итоге ничего не придумали. Сказали, ну, у тебя все позаживало, чудесное исцеление. все. Нельзя туда лезть ни в коем случае, потому что будет только хуже. Все. Первая операция была месяц назад, 11 числа. Вот это вот 13 я лег на второй этап и 14 получается была операция. Кусок же сейчас же мясо формирует. Мородный проект. Проект. Интернет-платформа, которая собирает деньги для раненых бойцов.